Вы можете спросить, а какая самая частая болезнь сна? Вот с чем к вам чаще всего приходят пациенты? Сначала я задаю вопрос, а потом мы переходим. Еще раз. Человек храпит, ему надо плотнее. Вот я сейчас это сообщу. Лиза, вставай, у нас съемка, уже съемка! Итак, друзья, пока Лиза умывается и готовится к съемке, я вам расскажу, куда мы едем. Мы едем к врачу-сомнологу. Представляете, оказывается, есть врачи, которые занимаются только проблемами, связанными со сном, с нарушениями сна, с храпом и так далее. 8 минут нам прямо по Красноармейской до Буденновского. А потом налево? Потом мы едем прямо, поворачиваем на Тельмана и там в углу. А я, если кто-то рядом храпит, делаю так, случайно так. И он сразу такой меняет позу и перестает храпеть. Это не помогает. Да, что я говорю, что мы приехали в медицинский центр «Семья». Итак, друзья, мы приехали к нашему доктору-сомнологу в медицинский центр «Семья», который находится в городе Ростове-на-Дону по адресу Буденновский, 61. Здравствуйте. Здравствуйте, Людмила. Очень приятно, что вы приехали к нам в гости. И сегодня мы поговорим о проблемах сна, о проблемах и, наоборот, плюсах хорошего и здорового сна. Да, оказывается, я сам вообще даже не знала, что есть такой доктор, не знаю, знали ли вы, но вот как мне только что по секрету сказала Людмила, существует 88 болезней сна. 88, ребята, вы только задумайтесь. И вот мы сейчас как раз поговорим о том, кто такой доктор-сомнолог. Людмила, расскажите нам. Дело в том, что в нашей стране медицинская специальность сомнология появилась сравнительно недавно. То есть, если за рубежом развивается именно эта профессиональная специализация уже больше 50 лет, то я думаю, что активное развитие – это начало 2000-х в нашей стране. Это доктор, который занимается болезнями сна. То есть, это может быть бессонница, это может быть ночной храп и болезнь остановок дыхания во сне. Достаточно часто мы видим пациентов с синдромом беспокойных ног. И чтобы точно понимать, с чем мы имеем дело, мы используем определенные виды как диагностики, так уже впоследствии и лечения. Хорошо, как понять человеку, простому человеку, что ему нужно к доктору-сомнологу? Вот если вы почувствовали, что ваш сон перестал приносить вам удовлетворенность, то есть спали хорошо, а внезапно нарушился процесс засыпания, или вы начали просыпаться в течение ночи 10 раз, или вы проснулись один раз в 3 утра и больше не заснули, может быть, это очень раннее пробуждение, или это дневная сонливость. Спите вы хорошо, но весь день вы снова хотите спать, как будто вас, как мне рассказывают пациенты, били ночью палками, или вы всю ночь разгружали машины. Вот это те симптомы, те ласточки, которые нам указывают, что проблема уже зародилась. Вот здесь уже, может быть, стоит пойти на такую профилактическую консультацию. Людмила, давайте тогда вот задам такой вопрос. Какая наиболее распространенная проблема, с которой к вам приходят пациенты? Вы знаете, здесь я бы поделила вот этом процентном соотношении, наверное, 50 на 50 это бессонницы, а 50% это проблема храпа и болезни апноэ сна. Но вот самое интересное, что у пациентов с бессонницей очень часто мы в итоге не видим никаких органических нарушений. Они страдают вот этим замедлением погружения в сон в связи с тем, что у них нарушена гигиена сна, гигиена спальни. То есть мы все хорошо следим за гигиеной в ресторане. Сейчас в наши интересные времена мы вообще следим за личной гигиеной массово или за гигиеной питания.
Но когда мы говорим о гигиене сна, у людей на лицах абсолютное белое полотно. Никто не задумывается, что у него там в спальне. Я тоже часто об этом говорю, просто когда человек всегда задумывается, как он выглядит, что на нем одето, во что он обут, да, какое он производит впечатление. Но никто не может заглянуть в его спальню. Поэтому, как правило, люди всегда этот момент пускают на самотек и не придают ему совершенного значения или важного значения. Вы понимаете, самое интересное, что мы во сне проводим треть своего времени. Вот, треть жизни, Треть это наш жизни, слоган, да? между прочим. Треть жизни проходит во сне, и этой сфере, как мы только что обсудили, уделяется минимальное внимание. Вот это удивляет как минимум. Поэтому, вы знаете, у меня иногда консультации, они проходят просто как обучение. То есть люди приходят поговорить, а я их просто учу некоторым базовым опорным пунктам, которые, соблюдая в собственной спальне, человек получает хороший сон. Без таблеток, без операций, без каких-то исследований и так далее. Людмила, поделитесь же секретом, какая должна быть правильная гигиена в правильной спальне. Дело в том, что в первую очередь мы должны обсудить не атмосферу спальни, а режим сна, потому что основополагающий такой пункт – это режимность. Если у человека сон абсолютно хаотичный, то есть, допустим, он идет сегодня в клуб, завтра сдает экзамен, а потом он задерживается до ночи на работе. Вот в этом случае у него нет некой структуры, нет канвы сна, которая держит его в привычке. Привычка в плане сна – это очень важно. То есть, если мы высыпаем определенное, нужно сказать, что индивидуальное количество времени во сне, то таким образом этот сон оказывает защитное действие, протекторное действие. И таким образом, даже имея какие-то всплески, ну, допустим, веселые ночные гуляния или наоборот стрессовую ситуацию, это не выбьет нас из режимности. Причем самое интересное, что основной времязадаватель – это не отход ко сну, это время пробуждения. То есть то, когда человек идет на работу, то, когда он едет в школу, отвозит своего ребенка, или, допустим, то время, когда ему нужно дистанционно приступать к своей деятельности. То есть, если у нас четкий подъем, человеку всегда легче подстроиться под эту режимность. Вот это первый пункт, который я бы сказала. То есть вовремя вставать в одно и то же время. В одно и то же время. И если даже вы себе иногда позволяете ночные перелеты, или это могут быть моменты, допустим, дни рождения, у всех жизнь может слагаться по-разному. Это нормально, у нас есть четкая структура. То есть все-таки о режиме я бы поговорила, что это первый момент. Второй момент, мы вспоминаем стимуляторы, то есть это кофеин, содержащие напитки. Это может быть кофе, это может быть чай, это могут быть различные коктейли, которые являются энергостимуляторами. Все они должны быть отменены после 6 вечера. Если у человека нет проблем со сном, то в принципе позволительно некие эксперименты или некоторые такие вливания этих напитков. Но если они есть, то это не больше 2 чашек кофеин-содержащих напитков до 6 вечера. И чай тоже мы не пьем. Более того, и зеленый тут тоже считается в первую очередь. То есть черный чай, он даже менее явный, да, кофеин-содержащий стимулятор, чем зеленый. А травяной чай можно пить на ночь? Травяной, да, травяной позволительный. То есть, если мы хотим вот этого, то, в принципе, на ночь травяной мы можем себе взять. Мы еще подошли сейчас к еще одному важному пункту – питание. Мы о нем очень любим заботиться, и все ведут здоровый образ жизни. Сейчас это очень модно. Но каким образом питание влияет на сон, а каким образом влияет сон на питание, об этом мало разговоров. Так вот, здесь много важных пунктов. В первую очередь, человек говорит: я буду худеть, и поэтому я буду не кушать после 6 вечера. Каким он будет отходить ко сну? Голодным. Насколько ему будет хотеть засыпаться? Не насколько. Он будет хотеть кушать, а не спать. Поэтому ни в коем случае правило 1 – не ложиться спать голодными. Однако, если мы наоборот позволяем себе покушать за полчаса до сна, и тут уже не важно, плотный это ужин или это 3 печенюшки с чайком, все равно этот подход к еде
может дать нам проявление ночных приступов изжоги, которые разбудят человека, и ему будет непонятно, что его разбудит. Он просто встал и задыхается, к примеру. А это действительно влияние вот этого плотного вечернего ужина. Таким образом, в идеале ужин должен происходить, но примерно за 1,5-2 часа сна. И ужин – это легкий прием пищи, это, я думаю, то есть за 2 часа это идеально? Идеально. И, наверное, крайний опорный пункт – это уже атмосфера самой спальни, то есть это гигиена пространства, где мы отходим ко сну. Естественно, хочу напомнить, что странно видеть в спальне многочисленное количество растений, большое количество так называемых пылесборников, у кого-то это коллекция игрушек, у кого-то это какие-то миллиард статуэток. То есть атмосфера спальни должна быть чистой, в ней должно быть по минимуму различных раздражителей слизистой, то есть ночного дыхания. И когда мы говорим о стенах, о коврах на полу, о общем тоне, цветовом тоне спальни, желательно все-таки в спокойных тонах это пространство заказывать дизайнерам, так скажем. Получается, что спальня должна вас настраивать на отдых. То есть спальня не является домашним офисом. В спальне нежелательно решать рабочие вопросы, ставить на колени ноутбук или лазить по соцсетям. То есть спальня – это не кабинет. Спальня – это место для отдыха и для любви и секса. То есть это две основные функции спального пространства. Если мы говорим о уже кровати, о матрасах, о подушках, о постельном белье, то здесь есть свои особенности. И об этих особенностях я тоже подробно готова рассказать. Вот, например, я использую у себя постельное белье Belly Home. В чем смысл? Но это правда же, что вы же на нашем белье спите, поэтому почему с кровати? То есть это нормально, что пусть остается. Оставляем. Хорошо. Основные материалы, которые чаще всего люди используют в своих спальнях, это все-таки хлопок. Вот тот самый традиционный хлопок, в нашем случае сатин. И сатин обладает теми качествами, которые очень многих хозяек устраивают. То есть он базовый в том плане, что он выдерживает большое количество стирок. Он благодаря, насколько я знаю, современные есть технологии, мерсеризация. Это обработка ткани от пилинга, от линьки. Чтобы не линяла ткань. То есть это то, на чем можно спать долго. Причем здесь мы имеем то белье, которое не скользит. Насколько я знаю, некоторые мои, в том числе пациенты, говорят, да, шелк очень приятный, но немножечко может быть скользким. Это как раз о сатине, он не будет скользить и не будет давать этих моментов. Далее мы можем говорить о плотности ткани. То есть для меня, кстати, это было открытием. Этот моментик я недавно поизучала, потому что плотность может быть разной. А плотность – это износоустойчивость. То есть чем она плотнее, тем лучше. Для себя базовые комплекты, я вам честно скажу, по цене я выбираю из сатина. То есть сатин меня устраивает. Но любимый – это тенцель. Тенцель – это эвкалипт, то есть это тоже растительное сырье и тоже натуральное сырье. И тенцель я люблю за его прохладность. Дело в том, что у меня много пациентов, которым я советую тенцель или тот самый шелк. Это пациенты с болезнью остановок дыхания во сне, с болезнью апноэ. Вы знаете, ведущий симптом болезни – это барабанная дробь, ночная потливость головы и шеи. То есть эта зона, голова, шея, плечи у человека с гипоксией, со сниженным количеством кислорода начинает давать потливость. Там довольно сложный механизм. У человека с апноэ повышается ночное давление, организм пытается его спасти от инсульта и выводит лишнюю жидкость. Я вас перебью. Если человек просыпается, у него мокрая подушка, мокрый затылок, то это признак того, что ему не хватает ночью кислорода, что у него есть гипоксия, да. И это один из тех симптомов, которые могут говорить о ночном апное. И, естественно, даже пролечив таких пациентов самостоятельно, то есть с помощью СИПАП-терапии или с помощью каких-то операционных, хирургических методик, по белью, если он спит на сатине, у него все равно может, сохраняясь эта потливость, давать ему мокрую здесь зону, и это неприятно. А если он спит на более прохладных материалах, таких как тенцель или шелк, здесь это называется то, что доктор прописал. Первое – прохладное белье, второе – подушка. Мы сейчас перейдем к разговору о подушках. У Левы, допустим, подушка с гелем. Гель тоже охлаждает немножечко эту зону.
А вообще подушки – это тоже очень интересная тема, потому что, как ни странно, с помощью них мы можем лечить разные заболевания, в том числе храп. Давайте резюмируем по поводу постельного белья. Какой основной пункт, который должен соблюдаться в выборе постельного белья? Первое. Постельное белье должно быть качественным. Подбор должен быть индивидуальным. Одному подходит шелк, и он счастлив, а второму достаточно сатина, и ему тоже хорошо. В идеале, конечно, приходите пробовать. Но, как ни странно, немножко расскажу о расцветке белья. Вот эту тему тоже очень любят, особенно дамы. Дело в том, что каждый тоже предпочитает свои цвета. Как я уже сказала, спальню мы любим спокойную, но к белью для взрослых спокойные расцветки не обязательно относятся. То есть можно себе позволить любимые варианты, то есть какие-то цветы, а может быть это геометрия. Но, возвращаясь к детям, маленьким детям не нужно покупать яркое цветное белье. Вот эту ошибку я регулярно исправляю, когда малыш 6 месяцев спит на красном одеяле с Микки Маусами. Получается, что это возбуждает его нервную систему. До какого возраста детям рекомендуется все-таки постельное белье таких ненавязчивых, да, не ярких оттенков? Нейтральных тонов. Считается, что обязательно до 3 лет, с 3 до 7 лет можно вводить постельное белье с любимыми героями, но тоже желательно не очень ярких цветов, чтобы постель была аттрактив, чтобы она привлекала ребенка. И уже с 7 лет, в принципе, можно переходить на взрослые комплекты. Людмила, смотрите, я думаю, я как человек недалекий от медицины, но я думаю, что каждый человек на этой планете сталкивался с проблемой храпа в той или иной степени. Либо лично, да, либо с проблемой храпа у своих близких, да, соседей, как говорится. Вот расскажите, пожалуйста, про это. Я так знаю, что вы еще и доктор-хирург, и этой проблемой вы занимаетесь прям вот вплотную. Более того, я йогой занимаюсь, и когда мы заканчиваем йогу шавасаной, кто-то умудряется рядом заснуть. Я мало то, что не заснуть, тут хоть бы успокоиться, мысли отогнать, а человек умудряется заснуть и начинает храпеть. А в йоге это, есть кстати, поза льва, между прочим, вот, которая, между да, прочим, тренирует, и она от храпа, то есть когда легкие степени, когда эту позу регулярно практикуешь, то есть по утрам желательно, вот тогда ты меньше храпишь, если у человека не осложненный храп, если еще нет апноэ. А вообще вот это этого. Нормально, что вот люди так быстро вырубаются в шавасане и начинают храпеть? Ну, или это то, уже что они все-таки быстро признак? вырубаются, это иногда нормально, но, скорее всего, у него ночью недосыпание есть, и он это усталость, компенсирует днем. Храп – это вообще моя любимая тема, потому что моя диссертация связана с храпом. Поэтому я люблю об этом говорить, и нужно сказать, что я только не слышала по поводу храпа. Храпом я защищаю свою жену от врагов, храпом я отпугиваю там каких-нибудь ночных зверей и так далее. То есть шутки шутками, но нужно понимать, что храп, он может быть симптомом серьезных заболеваний. То есть в нашей стране вот наш менталитет – храп, ну и ладно, и храпит, пусть дальше храпит, беруши вставлю, перейду в другую комнату, ничего страшного. А проблема в том, что храп может быть сам по себе, а может быть симптомом болезни гипоксии, болезни апноэ во сне, то есть болезни остановок дыхания. И вот когда мы засекаем просто храп, я считаю, что это как некая пластическая операция, если она требуется. То есть человек храпит, мешает своей жене или наоборот мужу. Если вы считаете, что женщины не храпят, я вас уверяю, очень даже храпят. Да, Лиза? Да. По другим, причем иногда причинам, чем мужчины. Причины храпа большое количество, они разные, у детей свои, у взрослых свои, у мужчин свои, у женщин свои. То есть это такое мультипричинное заболевание, к которому нужно подходить как к пазлу. То есть мы собираем пазл, как этот храп в итоге лечить. Но я уже затронула то, что храп может быть как сам по себе, и если он мешает, ну почему бы и не помочь человеку. Хочет человек 3-й размер груди, а у него 1-й, мы можем помочь человеку, как пластические хирурги. Хочет человек, чтобы его муж не храпел, мы можем помочь, если это не осложненный храп, прооперировать и получить результат. То есть делается операция? Или существуют на самом деле консервативные методики, это может быть тренировки, специальные тренажеры для неба, это могут быть различные фармакологические препараты, а вот если храп уже симптом болезни остановок дыхания, то есть гипоксия,
гипоксии во сне. Вот здесь лечить обязательно. То есть если мы говорим о храпе как о симптоме самостоятельном, можно подождать, можно потянуть время и посмотреть, что будет. Если мы говорим об апное сна любой степени, легкой, средней, тяжелой, мы должны прилагать какие-то меры, потому что это будет развиваться все хуже и хуже, все в худшем направлении. Потом инфаркты, инсульты, гипертоническая болезнь, снижение потенции, тестостерон, масса проблем, ночное мочеиспускание. Лечат все, лечат урологи, лечат терапевты, лечат иногда гинекологи даже, как это ни странно. То, что во сне дневные врачи не понимают. Человек приходит с какой-то симптоматикой, а оказывается она из-за того, что что-то происходит во сне. Но я люблю, знаете, каких пациентов, которые приходят на первых стадиях болезни, когда мы успеваем просто прокорректировав какие-то мелочи, не оперируя человека или не надевая на него специальные аппараты, СИПАП-аппараты, маски, воздух в него загонять. Нет, какими-то мелочами мы можем полностью купировать заболевание, профилактировать его развитие. Я к ним отношу, как я уже сказала, увлажнители в спальне. Мы можем поставить увлажнитель, воздух будет менее сухим, слизистая будет более увлажненной, и храп может уменьшиться. К ним же мы относим, например, правильные матрасы, правильные подушки. Дело в том, что вот из ближайших событий у меня была пациентка 2 недели назад, которая приехала с неосложненным храпом. Мы провели диагностику и поняли самое начало заболевания. Что мы ей предложили? Шейный валик, правильную подушку, правильную плотность. Я, например, сплю на подушке, которая очень тонкая, а мой супруг спит на подушке, которая достаточно плотная. Это индивидуально, в этом должна быть разница, и подушка должна быть правильно подобранной. А вы меня спросите, а храп при чем тут? То есть как она вообще влияет на храп? Храп при том, что когда у нас правильное положение шеи и черепных нервов, которые у нас выходят затылочно, эти самые нервы иннервируют небо, которое в глотке, которое вибрирует и храпит. И вот если мы это все себе пережали и поставили в абсолютно неправильное положение, то у нас появляется асимметрия зева, и появляется вибрация, а вот он храп. У меня сейчас в руках подушка средней плотности. Дело в том, что когда плотность подушки невысокая, это может быть очень удобно человеку с коротким расстоянием от плеча до головы. Вот насколько я помню, подбор идет именно по этому расстоянию. Если оно небольшое, человеку удобнее на подушке маленькой, низкой плотности. Если оно большое, то лучше плотность будет выше. Но вот что с нашими храпунами? Получается, что человеку удобно на подушке низкой или средней плотности, он любит спать на спине. Положение тела – это тоже отдельная тема по разным болезням. Должна сказать, что это очень индивидуально. Так вот, храпун на спине ложится на подушку низкой плотности и вот так закидывает голову. В этот момент вибрация усиливается. Что мы ему можем предложить? Мы можем взять подушку высокой плотности. Вот я сейчас тоже покажу. Дело в том, что эта подушка, вот смотрите, вот такая. Можно говорить о том, что, может быть, по удобству ему будет не настолько удобно, но с другой стороны, по храпу и по вот этой ночной гипоксии он получит эффект только за счет подушки. Для здоровья это будет полезнее. Это будет полезней. Но тому, кому надо, да, как я уже сказала, все индивидуально. Если человек не храпит и решил в качестве профилактики я буду спать на плотной подушке, не надо себя мучить. Вы не храпите и любите подушки низкой плотности. Вот и спите. А если у вас есть уже симптом храпа, и доктор-сомнолог вам сказал, не надо оперировать, давайте просто пока подушку поменяем. Последуйте его совету. Вот если говорить о материале, это у нас будет бамбуковое волокно, Нет, это пух-перо. Это перо. Получается, что перо очень хороший натуральный вариант, но в том случае, когда нам пациент приходит без аллергии. Вот. То есть, если все-таки мы имеем дело с аллергиком, а аллергия сейчас, наверное, очень распространенная по частоте заболевания, то вот в таком случае нам необходимо переводить человека на материалы синтетические, искусственное волокно. То есть берем такую же плотность, но уже искусственное волокно. И еще интересный момент, тоже частый вопрос. Как часто надо менять подушку? Как часто надо ее стирать? Мы же потеем, мы это с вами только что обсудили. И получается, что все это впитывается в нашу подушку. И когда мы имеем дело с натуральным материалом, если мы говорим, например, о пухе,
то тогда развитие будет бактерий проходить быстрее в этой подушке. Но мы можем взять бамбук, который тоже натуральный материал, но бамбук обладает, например, антибактериальными свойствами. Поэтому если это подушка из бамбука, то можно немножко пореже производить смену постельных принадлежностей. Если из пуха, то почаще. Поэтому с подушкой должен быть, как я уже сказала, индивидуальный подход. В идеале или к этому подготовиться, или спросить совета у тех, кто этим занимается. Людмила, ну и расскажите уже тогда отдельно про подбор подушек для деток. Дети – это всегда отдельная категория, которая нежная категория, которая, мне кажется, очень часто люди могут как-то на себе немножко уступить, а в детей им хочется вложить все лучшее. Поэтому к подушкам детским у меня особое внимание. Мамочкам лекций, как консультант по сну, я регулярно читаю на эту тему. Мы должны здесь разделить снова деток по возрасту. То есть у нас есть ньюборн, новорожденные, и у нас есть уже более старшего возраста детки. Вот для новорожденных подушки очень даже специфические. Смотрите, вообще ребенку новорожденному можно спать даже без подушки. Я думаю, вы об этом прекрасно знаете. То есть, если все-таки есть желание или если есть показания, когда доктор-невролог, может быть, после родов, которые прошли с помощью кесарево сечения, советует все-таки какие-то шейные валики или подушки. Вот здесь мы можем использовать как шейный валик, да, то есть вот так скрутить, а эта подушечка у нас для новорожденных. Но, в принципе, до 2 лет детки могут спать вообще без подушек. Потом, конечно, мы просим, говорим, советуем уже вводить подушки, но немножко другие. Это уже будут подушки для более старших ребят. То есть с какого возраста? Уже с 2 лет. С 2 лет мы вводим уже другие подушки. Уже... Но если, ну, это обязательно, либо ребенок может, если ему комфортно, продолжать спать вот на такой плоской подушке? У детей мы стремимся к большей плотности матраса, как мы знаем, и мы стремимся к меньшей плотности подушки. То есть, допустим, ребенку комфортно, он может продолжать спать на подушечке для новорожденных. То есть структура такая: с 0 до 2 вообще спал без подушки, с 2 лет взял подушку для новорожденных, которая идет как для новорожденных, а допустим после 5-6 лет мы уже вводим официальную подушку для детей. Но эта официальная подушка для детей должна быть очень низкой плотности, то есть она должна быть с очень небольшим расстоянием от плеча до шеи. И потом мы уже постепенно его можем в подростковом возрасте переводить на подушку для взрослых. На обычную подушку. Да. Людмила, я вас благодарю за такой содержательный разговор. Для меня это было очень полезно, но очень коротко. Я бы у вас еще осталась тут надолго и все, и позадавала еще больше вопросов, конечно. Я думаю, что у нас будет такая еще возможность. И я уверена, что для вас, дорогие друзья, тоже было много интересного, возможно, нового. Если вдруг вы у себя обнаружили какие-то симптомы, то, пожалуйста, обращайтесь к доктору-сомнологу. Вот можно как к Людмиле. Можно также, вот Людмила рассказала, что в Москве тоже есть центры, где работают доктора-сомнологи, да. Мы можем говорить о клинике в Хамовниках, о Первом Сеченовском медуниверситете и достаточно известное отделение в Барвихе, управление дел президента. Я всегда говорю всем своим пациентам, что лучшая защита здоровья – это профилактика. То есть, если вы обеспечите себе комфортный сон, это в ваших руках, это легко и это можно сделать. И таким образом вы обеспечите себе здоровье, даже днем. Отлично, спасибо вам большое. И не забывайте, что 1/3 жизни мы проводим во сне. В Москву она на квартиру купили на Василия. Как вы думаете, что она мне заказала? Она у меня целиком заказала. У нас есть в Москве магазин. Я пойду на Сокол, я закуплю заранее. Я про детей, но уже не сказала, ладно. Маленькие дети же вертятся, им нужны с резинками простыни, которые спят вот. с родителями. Вот, то есть есть же те, кто сами в кроватке, а есть кто с родителями спит. Они же вот это вот там ворочаются, и, я уже вспомнила после. Это уже, это много это чего, да, у меня тоже по ходу так много вопросов возникало. Вдохновение оно, да. Это такое, знаете, знакомство. Класс. За знакомство. Спасибо большое. Вот.